друзья, с вами XLDM Дэн сегодня будем играть в такую игру, как Битва Замка будем проходить сегодня волны А, ну, L1, то есть зарабатывать значку подсчета, тут к ней есть. Тыква. Так, со мной еще сидит мой младший брат. Всем привет! Итак, и сегодня Сейчас я пройду вот эту волну и пройду вторую волну, L2. Там уже 4, э, ну, по-моему, тыквы 50 уровня. Да. Это, Это нет, они будем проходить не волну Б. Они будут быстрее тебя замачивать. Не Элла, Б. О, тут, вот тут вы уже прорвались не как в прошлый раз. Ну, мы, конечно, их уже замочили, но вот герои покруче. Значит, э, ребята, э, у меня 19 тысяч звезд почета, значит, 19 тысяч. У не хватает чуть-чуть, э, совсем 1 000, есть, э, одна тысяча, то есть... тысяча. Сегодня через э, 7 часов ну, через 8 часов у меня ратуша до 13 прокачается. Я уже поставлю такую же самую башню сюда. То есть все окей, окей. И сегодня сейчас опять проходим волну Б. Я уже ДД прошел, но я сейчас хочу именно Б пройти. Д я сейчас чуть-чуть именно на 5, э, ну, на Д5, ну, видел, тут b 1 а я на d э, 5 э, ну, фейл у меня то есть я э, проигрываю именно на пятом, т это, так же самое, как и мой друг, кстати, ребята, у нас уже на один человек больше, э, то есть у нас уже не восемь подписчиков, а девять, это прикольно, э, да, это прикольно, то есть Э, и я увидела, что вам эти замков больше нравится То есть Майнкрафт уже не как я бы говорила, о канале. Он как было в Возможно, и будет э, так же самое, но основное было затыкаться на битве замков, было нападать на босса, потом э, на месса, проходить волны, то есть роль, На босса обязательно... два. Когда, когда у вас будет больше. Ты Ребята, я, мой друг Андрей, которому я выбил пирата, и еще мой друг, мы э, чер... Ну где-то завтра э, выиграем аккаунт там где э, где-то около трех ну несколько тысяч самосветов гудозер э, на этом аккаунте есть то есть это наш ну, и наш, тыква новый, тыква тыква скорее всего ну э, возможно есть тыква там, на этом аккаунте то есть и мы вместе в один ролик снимем как будем ролить героев и ну э, ну вам показывать аккаунты пока, вот, то есть и то есть Андрей у него есть свой канал он скачает его фрапс и выложит тоже видео потом мой еще один друг так же самое сегодня скорее всего уже э, сделал свой канал э, скачает фрапс то есть и мы снимем видео то есть на каждом канале на этих трех, на этих трех каналах будет одно это ну, одинаковое видео как мы будем ролить э, э, будем ролить короче э, этих героев так значит о а тем временем мы проходим b2 возможно сейчас и c пройдем Развивайте на те, что Э, попробуем пройти, то есть я хочу С пройти. Не, Д, вот Д, я С прошел. Д. Но Д не прошел. Так, осталось снайпер. Я просто не могу понять. Как... Так что, мне кажется, все в бегу, потому что снайпер, как вы видите, чуть-чуть только нанесла э, забору моему это, урона. А у него у самого урона мало, так мои герои не видят ее. Может видеть, но так, так игра позволяет нас. Хотя нет, сейчас сукуп. Третья. Пожалуй, Русуков сейчас пойдет. Даже друид пошел. Мы получили 900 опыта. Прикольненько, все прикольно. Проходим тем временем, проходим, проходим. Сейчас я скажу, сколько Мы просто выезжаем этот аккаунт. Там прикольно очень. Бульдозер, это же вообще какой-то ад. Нет, я имею не в виду, это вообще прикольно. Выиграем мы в группе значит, битве замков, значит надо, группа совсем новая, и мы должны помогти создать 20 участников найти, их уже 18. То есть два участника, мы мы все-таки поможем ему и выиграем аккаунт. То есть все прикольно. Э, да, это все прикольно, прикольно, то есть э, э, мы прошли уже, мы уже на четвертом сейчас, то есть, ну, как вы видите, все не быстро проходит, потому что как бы я уже базу полностью заборчик нормально прокачал его. И синенький даже есть у меня вот такой вот голубенький точнее. Тут вот такие темные, темные, синие, там все с оттенком, То оттенком вот это даже, ребята, прикольно, за что сделали вот этот вход. Вы видите, мне ноль моих легендарных... О, oh, кстати, на волне Б очень хорошо проходить, ну, получить опыт. Это такой мини босик можно сказать. Чисто из-за вот этого вот дракончика я не смог пройти волну С. Так, лагает маленькая вид маленький видосик потом для разнообразия потому что хочу каждый день выпускать их так что э, будет маленький у меня что фпс так ну вот смотрите 8, 8 тысяч э, опыта да или что там Так, э и что еще? Давайте попробуем разочек на место пойти. Если получится, конечно. Вот это вообще поражает с этими людьми, которые как, тупо прокачивают сильнее. О, прикольненько. Череп. Капитан у черепа есть. Фигня. Фиг. Блин, я на место не хочу сегодня нападать. Давайте я попробую. Посмотрим, что тут для этого пацана. Как видите, у меня стоят маленькие... Э, мало героев, потому что эти герои я постоянно их беру. На старт. О, -о, о капец. Ну, надеюсь, мы победим, потому что у меня тоже как бы бог Рома есть, но у меня сам-то есть. Кстати, ребята, сегодня я запишу ролик э, обозре... Сейчас даже, наверное, запишу ролик, вот этот выложу как-то. Бы, и запишу ролик на моем втором аккаунте, там где АРЭС, завтра я буду вам, я завтра открою карточку легендарного, тут на меня на твинках уже я просто больше играл, а я сделал основу, но здесь больше каких-то героев, значит завтра у меня будет уже, как я второй месяц играю на том аккаунте. Там есть Арес, э, э, Смерть, э, Друидов, то есть... Э, все прикольно, 4, правда, это легендарных, но э, завтра я выложу ролик, как я буду открывать карточку легендарного. Специально э, для вас утром не буду открывать ее, то есть все прикольно. Э, ну, такой э, небольшой видос про битву замка, надеюсь вам понравилось. Почему бы э, не поставить бы лайк, не подписаться на канал, также не поделитесь с моим каналом, с моими видео, с друзьями, друзьями, Пишите позитивные с А с вами с друзьями, с до скорых встреч. Всем пока, Всем удачи. Всем удачи.